Так, привет, ребят, с вами Артем Иван. Сейчас подведем с Артемом итоги конкурса нашего первого по автолайфхакам. В общем, мы выбрали 3 призовых места. Первое место занимает Денис и Анюта Карабакины. Мне понравился очень автолайфхак с вторым ключом, чтобы можно машину завести и уйти, скажем, домой, дождаться, пока машина прогреется. То есть первым ключом мы машину заводим, вторым закрываем и уходим, машина спокойно греется. Вот, Денис еще снял по этому поводу видео, поэтому ему особый приоритет, с чем его и поздравляем с первым местом. Второе место у нас занимает Алексей Богданов с автолайфхаком снежком на коврик, чтобы коврик можно вытащить было, не разлив грязную жижу, кинуть туда комок снега. Третье место у нас занимает Михаил Белодед. Он предложил, как избавиться от скрипов бархатных накладок в дверях салона. Меня тоже это мучил постоянный скрип. Я эту бархотку постоянно локтем пинал, и вроде скрип пропадал. Все, победителей поздравляем. Всем спасибо, кто принял участие. Это порядка 36 человек. В принципе, достаточно большой результат для первого конкурса. Все очень лайфхаки полезные, некоторые шутливые, некоторые, мне кажется, как это сказать-то, тяжело воспроизвести. Вот, но все же все были молодцы. Спасибо. По конкурсу с победителями я обязательно свяжусь ВКонтакте через личные сообщения. Узнаем, какие у них автомобили. И все призы я вышлю вам по почте бесплатно. Вот, главный приз коврики нам предоставил магазин автоковрик.ру. Ссылка будет на него в описании. И если вы будете заказывать коврики на Focus или любой другой автомобиль, то при промокоде Азбука Форд вы получите скидку в 100 рублей. Поэтому можете смело к ним обращаться. Сейчас мы начинаем 10-ю серию ответов на ваши вопросы. Подготовил список с вопросами. По традиции, если у кого-то срочные вопросы, заходите в нашу группу ВКонтакте, на наш сайт. Там более оперативно Артем ответит. Все, понеслась. Артем, читай, кто и сам вопрос. Так, первый вопрос. Сандра. Самбра. Здравствуйте. Самбра. Ford Focus 2, 1.6, 115. Имеется непонятный стук. Комплект ГРМ менял год назад. Слушали понимающие люди, сказали, что по двигателю стуков и посторонних металлических шумов нет. Сам стук как будто бы где-то с района ремней. Снизу также слышен хорошо спереди от радиатора и сзади. Отдает выхлоп. После прогрева, возможно, чуть потише. Бывает, что после езды на высоких оборотах стучит сильнее. Натяжителя ГРМ, насколько мне известно, здесь нет. После замены ГРМ стука не было. Появился через полгода. Езжу уже так год. Началось также по зиме. Что только не слышал от разных псевдоспецов. Вплоть до замены двигателя. Возможно, еще проще. Может какой-то ролик или подшипник так себя ведет. Еще свистит ремень на холодную, но это уже другая тема. У меня еще есть подозрение на износ пальцев поршня. По мотору, наличие стуков, это, конечно, лучше слушать. Но по этому двигателю 115, это двигатель с изменяемыми фазами газораспределения. Там есть такая вероятность, что может стучать сама муфта фаз газораспределения, или впускная, или выпускная. Обычно это подстукивание, оно на холодную больше, по мере прогрева уменьшаются, но все равно может оставаться. Это один из вариантов. По поводу натяжителя ГРМ, там есть ролик натяжителя ремня, стучать он не может. Все остальные стуки по мотору, это если рассматривать газораспределение, стуки клапанов,
то, соответственно, это нужно измерять. Ну, зазор. И на основании измерений уже делать заключение, нуждаются они в регулировке или нет. Так что вот по газораспределению это либо муфта, либо клапанный механизм. А по двигателю, соответственно, там уже кривошипный механизм. Ну, теоретически палец какой-то может стучать, но это в основном на режиме нагрузки. Такие простукивания слышны, и бывает даже просто из-за плохого бензина. Вот, это детонация называется. Ну, в принципе, это не опасно. Просто заливаете иногда другой бензин, и стуки проходят. Так что вот по этому вопросу тут нужна такая диагностика более... Моториста. Ну, моториста, да. Потому что это может быть вовсе и не опасно, и с этим можно ездить, но в принципе хотя бы понимать, что это. Потому что, ну, мне не встречались такие варианты, чтобы муфта вообще разваливалась. Вот это, муфта VCT ее называют, фаз газораспределения. Но в принципе стук должен, по идее, усиливаться, если она неисправна. И он уже, ну, будет настолько отчетлив, и что просто по-любому придется менять. То есть не доходило до того, чтобы она вообще разваливалась. Обычно это очень сильный стук, и человек обычно уже меняет ее по мере его увеличения. А что, ремень свистит, он говорит? Вот такой же мотор, как Ну, у понятно. тебя. Нет, он говорит, ремень сейчас свистит у него. Ремень свистит, это на холодную, в принципе, обычное явление. Замена ремня, подтянуть его нет возможности. Ну, Кантитеч или оригинал обычно я ставлю таких фирм. Потому что другие фирмы, я сталкивался с тем, что начинают очень рано они изнашиваться, свистеть и выходят из строя. Надо такие бренды более серьезные, известные ставить. Потому что вот на вот этом моторе 1.6 там никаких натяжителей ремня нету. Я имею в виду приводных ремней, не ГРМ. У ГРМ есть натяжитель. И поэтому ремень натягивается за счет силы непосредственно своей упругости. И если он потеряет силу упругости, ну, растянется, так скажем, да, то, естественно, ослабнет его, ну, он меньше, ну, не сможет передавать крутящий момент, появится проскальзывание, и, соответственно, вот этот свист будет появляться. Так что ремням на этих моторах нужно уделять более пристальное внимание при покупке. Так. Стаска. Ford Focus 2, 1.8, 2007 год. При торможении на небольших скоростях движения по городу руль слегка уводит влево. Что может быть? Ну, при торможении, если руль уводит влево, если исключить то, что там какой-то воздух попал в тормозные цилиндры, то, скорее всего, это связано с подвеской, а именно, скорее всего, с передним рычагом, с цилинблоком переднего рычага. Просто при его сильном износе колесо, когда вы подаете к нему нагрузку, ну, либо разгон, либо торможение, оно сильно отклоняется от своего заданного положения из-за износа резинки. И, соответственно, это может влиять на устойчивость машины при движении. То есть то, что она траекторию не держит, это вот может с этим быть связано. Подвеску надо посмотреть, просто загнать ее на сервис и уделить больше внимания вот сайлентблокам, вот резинкам в передних рычагах. Потому что задняя подвеска особо не влияет на это. Но это наиболее распространенная причина. Так. Андрей Буков. Здравствуйте, Артем. Подскажите, Ford Focus 2, 2008, 1.8, пробег 240 тысяч километров. При наборе скорости 70 до 110 ощущается очень сильная вибрация. Ну, смотрите, по этому вопросу при разгоне с 70 до 110 при разгоне вибрация в основном происходит из-за износа внутреннего шруса, либо левого, либо правого. Это внутренняя граната на шрусе. Соответственно,
более точно это проверить можно либо непосредственно при диагностике по зазору, по люфту, ну, трипоида относительно корпуса, ну, гранаты. Бывает там увеличенный люфт. Бывает, что рвется чехол, ну, вот резинка, которая сверху стоит. Из-за вот этой вот вибрации частенько рвется резинка. Если он вибрацию не путает с гулом, да, что может ступичный вызывать. Нет, именно вибрация. Ну, Вибрация при разгоне. Да. Именно конкретно вот эти условия должны выполняться четко. Вибрация при разгоне от 70 до 110, где-то вот так. И на самом деле я, если сомневаюсь, ну, какая из гранат неисправна, левая или правая внутренняя, я обычно ставлю подменный привод, который у меня есть обычно в наличии, и с ним катаемся. Если вибрация проходит, значит однозначно выясняем, какой из них. Ну, по крайней мере, я так действую, если есть сомнения. Потому что привод дорогая штука, и покупать в холостую его не очень приятно. Так, Вячеслав Буров. Здравствуйте. Ford Focus 3, повороте ключа зажигания во втором положении появляется электрический стук. Не знаю, с чем сравнить. Похоже, как работающий трансформатор. Из-под щитка приборов. Со временем при езде звук стихает до прислушивания. Но стук остается. На следующий день то же самое. Что может быть? Вячеслав, честно говоря, есть на третьем фокусе стук при включении в положении? У меня кнопка. Я завожу с кнопкой. Ну, если вообще при включении, естественно, зажигания, Может, там искрит отрабатывают что-то? какие-то электрические механизмы. Там может быть плохой контакт, что-то искрит. Когда он- Нет? Ну, я, честно говоря, еще не сталкивался с такой серийной проблемой. Наверное, может быть, даже это, в общем-то... Вы попробуйте, может быть, на другом третьем фокусе такую же операцию сделать. Если то же самое будет, значит, скорее всего, это так и должно быть, потому что так сложно судить. Не, ну это, наверное, появилась такая проблема. Не Там всегда была. электрический стук вообще такое Ну, странноватое понятие. Ну, обычный стук, что значит? Просто- Это какие-то релюшки могут срабатывать, Да. там, они с щелчком включаются и отключаются, соответственно, такой типа звук может проявляться. Ну, типа звук искры, скажем так. Ну, Такое электрическое замыкание. Может, что-то искрит. хотя по щитком прибору, хотя вот этот модуль, он стоит, на котором предохранитель, он под бардачком, и там же стоят релюшки. Может прислушаться и понять. А Вы там попробуйте что-то? откинуть этот модуль и попросить кого-то включить зажигание и непосредственно возле него там прям послушать, оттуда это исходит или нет. Потому что там будет конкретно понятно, если он будет вот перед вашими глазами, может какая-то релюха срабатывает, и это нормально.